Друзья, привет! Сегодня 26 марта, это Севастополь. Посмотрите, какой у нас шторм. Хотела записать без окна, но меня чуть не сдуло, и видео не записалось даже. Вот через окошко записываю. Волны, красота! Ой, что тут болтыхается, по-моему, метеорологическая станция, что-то там болтыхается. Волны огромные вообще, друзья. Они огромные, боже мой, не знаю, сколько метров. Красотища. Капал какой-то непонятный дождик. Но окна не успела отмыть, потому что тут ремонт. Ой, птички летают, молодцы. Хорошим хорошо. Вот они, волны, волна. Я волна, новая волна. Подо мной будет вся страна. Подожди, скоро навсегда. Затоплю ваши города. Птицы летают, птицы в восторге. Вот они, полетели. Волна огромная. Вот она. Хорошим хорошо. Хорошо там, где мы есть. Нам всегда хорошо. Сегодня только о хорошем.